Тогда Иисус сказал ему в ответ: «Блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыла тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. И я говорю тебе, ты, Петр, и на камне сем я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах, а что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах». Аминь. Аминь. Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за это Слово Твое, которое живо и действенно. Я прошу Тебя сегодня, чтобы это Слово Твое вечно в силе и могуществе. О, чтобы это Слово, Господь, было действенно, словно, как бы, что это выходит из уст Иисуса. Проговори нам, Дух Святой. Яви нам Иисуса, яви нам Бога Отца, и покажи нам истину Твою. И мы молимся во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал: Аминь. Я проповедую сегодня на теме предназначение церкви. Предназначение церкви. Для чего церковь, для церкви Иисуса Христа предназначена? Вы должны это знать. Мы с вами ходим в церковь, правда? Мы даже находимся в церкви сейчас. Но, к сожалению, я могу с уверенностью сказать, что не все мы знаем предназначение церкви. Или что такое церковь. Не все мы знаем. Мы с детства знакомы с этим словом церковь, церковь, церковь. Но на самом деле время пришло, когда мы с вами должны иметь правильное понятие, искреннее понятие, христианское понятие, Божье понятие о церкви. Иисус говорит в этом 18 стихе: «Я создам церковь свою, и врата ада не одолеют ее». Братья и сестры, когда речь идет о церкви, настоящая церковь, поймите, что ты и я не в состоянии создать церковь. Вы слушаете меня? Если ты думаешь, я построю церковь, я создам церковь. Шутник. Мы не можем с вами создать церковь. Бог говорит, Иисус говорит: я создам церковь, и врата ада не одолеют ее. Поэтому, братья, не может быть украинские церкви. Украинские православные, украинские автокопостранные. Как брат пастор Владимир? Автокефальные. Неважно как. Или нигерийская церковь, нигерийская англиканская церковь. Забубрус. Иисус сказал: я создам свою церковь. Слушайте, я создам церковь свою, и врата ада не одолеют. Не может быть американская евангельская церковь. Некоторые люди говорят, называют нашу церковь американские церкви. Это у вас западная церковь. Нет! Не может быть церковь Сандея, не может быть американская церковь, не может быть африканская церковь. Это церковь есть церковь Иисуса Христа. Но сами посмотрите, написано в твоей Библии. У кого нет Библии, между прочим? Махайте рукой. Вы не взяли с собой, да, или нет? Ну, конечно, если вы уже члены церкви, вы не взяли с собой Библию, конечно, вам должно быть стыдно. Вам нельзя приходить в церковь без Библии. Тогда берите свою Библию с собой. Если вы слепой, мы помолимся за вас, Бог откроет ваши глаза. Но возьмите вашу Библию с собой. Аминь. Бог открывает ухо кому-то сейчас. Правое ухо. Если у вас правое ухо глухо, положите там руку или пальцу туда. Правое ухо Бог открывает кому-то сейчас. Правое ухо. Аминь. Короче, вы уже поняли, да?
Я создам церковь свою, и врата ада не одолеют ее. Только та церковь, или ту церковь, которую создает Иисус, побеждает мир. Только та церковь, которую создает Иисус, врата ада не могут одолеть. Вы слышите? Но если ты своей силой, своим знанием хочешь создать церковь, добро пожаловать на проигрыш, на поражение. Аминь. Но когда церковь создает Иисус, никто не может преодолеть ее. Никто. Пускай ад, весь ад обрушится на церковь. Не удастся. Пускай вся страна, весь мир обрушится на церковь. Не удастся. Потому что церковь Иисуса Христа создается Иисусом Христом. И врата ада не одолеют против нее. Аминь. Старайся. Это то же самое, что ты лбом хотел двигать горы лбом, твоей головой. Горы останется на месте, но твоя голова разбился. Да? Аминь. Невозможно. То же самое, что ты будешь бороться против Бога, не получится. Аминь. Но Яшуа сегодня говорит нам о другом, что-то другое. Давайте посмотрим это место Писания, которое мы читали, 13 стиха. Библия говорит нам, Иисус, пришедший же в храме Кесарии Филипповой, спрашивал учеников своих, за кого люди посчитают меня, Сына Человеческого. Братья, слушайте меня сюда. Иисус покинул небо, чтобы спасти людей на земле. Он уже проповедовал 2 года, 2,5 года. Он уже вот-вот должен закончить его поприще здесь на земле. Его служение на земле. И он вдруг догадывается или обнаруживает, что толпа народа следует за ним. Множество народа следует за ним. У него ученики. Но он вдруг понял, что хотя множество людей следуют за ним, но мало кто знает его. И поэтому он говорит, стоп, остановитесь. У меня вопрос к вам. Иисус спрашивает. За кого посчитают меня люди? Точно так, как он и разгадал, так оно и есть. Как он думал, так и получается. Что действительно никто не мог правильно сказать, то он такой. Братья и сестры, слишком много людей ходят в церковь сегодня. Слишком много людей ставят свечки сегодня, но не знают, что такое Иисус по-настоящему. Слишком много людей говорят, я христианин, я хрещен с детства, но на самом деле они далеки от Бога, как от церкви. Некоторые люди даже работают в церкви, спят в церкви, монастыри спят. Иисуса не знает. Слушайте меня? Это обескураживало Иисуса. Иисус беспокоится об этом. Когда он выяснил, что это так, он говорил, стоп! Действительно ли вы знаете, за кем вы следуете или нет? И ответ 14 стих дает нам знать, что большинство людей в церкви, к сожалению, не знают вообще, кто такой Иисус. Хотя они получают исцеление от Него, получают благословение от Него, молятся Ему, но Его не знают. 14 стих. Они сказали, одни за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию. Или за одного из пророков. Некоторые из вас, может быть, не из вас, но большинство людей сегодня, которые говорят, мы христиане, они думают, что Иисус – это историческая личность. Кто-то думает, Иисус – это великий человек. Кто-то думает, Иисус – это какой-то пророк. О, за кого ты посчитаешь Иисуса сегодня? Иисус, если это тебя не беспокоит, это беспокоит Иисуса. И когда Иисус обнаружил эту
это невежество, Иисус решил что-то сделать о невежестве. Иисус решил покончить с этим невежеством. Вы слушаете меня? Когда Иисус увидел или заметил, что люди его практически не знают, он разочаровался, он был очень огорчен, но он не остановился на этом. Он не просто огорчился и ушел. Он решил что-то делать о человеческом невежестве. И что Бог решил делать, что Иисус решил делать. 18 стих. Что люди его не знают правильно. Люди не знают, что он. Иисус принимает решение. Какое решение Иисус принимает? 18 стих. А что там написано? Я создам церковь свою, и врата ада не одолеют ее. Братья и сестры, что такое церковь? Какое предназначение церкви? Во-первых, братья и сестры, церковь Иисуса Христа была создана, чтобы уничтожить и стереть невежество сознания людей об Иисусе. Бог беспокоится о твоем невежестве. Бог беспокоится, ему не все равно о твоем невежестве. Ему не все равно. Скажи твоему соседу, что Богу не все равно о твоем невежестве. Что Богу не все равно о твоем невежестве. Богу не все равно. Бог беспокоится о твоем невежестве. Бог хочет что-то делать о твоем невежестве. Интересный выход, интересный ответ Бог находит. Он видит, что люди не понимают, кто он такой. И он говорит, я что-то сделаю об этом. И что он решил сделать? Когда Иисус видит невежество в народе, он решил создать церковь. Поэтому давайте посмотрим с вами, для чего церковь Иисуса Христа была создана. Во-первых, церковь Иисуса Христа, церковь вообще. Что такое церковь и для чего она создана? Стоп. Церковь, во-первых, была создана, если вы пишите, церковь была создана прежде всего для того, чтобы уничтожить невежество. Это значит, церковь есть место откровения. 17 стих, давайте посмотрим. Тогда Иисус сказал, 16 стиха, 16-17. Симеон же Петр, отвечая, сказал, Ты Христос, Сын Бога Живого. Тогда Иисус сказал ему в ответ, Блажен ты, Симеон, сын Йонин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. Один человек, единственный человек, Симеон Петр, который знал, кто такой Иисус, сказал, Ты Христос, Сын Бога Живого. Откровение об Иисусе Христе. Иисус сказал ему, не кровь и плоть открыла тебе это, но Отец мой небесный. Так? Что это значит? Церковь. Почему Бог говорит? И он говорит дальше, и создам церковь свою на Петре. Не на Петре само, но на этом камне. Камень, то есть это слово, на этом откровении. На этом слове откровения я создам церковь мою. То есть поэтому церковь превращается в место откровения. Это первое. Что такое церковь? Церковь – это место откровения об Иисусе Христе. Пишите себе, если это хотите. Церковь есть. Любая церковь, наша церковь, другая церковь, православная церковь, она существует прежде всего для чего? Для того, чтобы открыть людям личность Иисуса Христа. Церковь есть место откровения, место, куда люди могут прийти и познать Бога. Сына Божьего, и если ты будешь познать Иисуса, ты познаешь Бога тоже. Аминь. То есть церковь есть место чего? Место откровения Иисуса Христа. И когда
Иисус услышал этот ответ. Иисус сказал ему, не кровь и плоть открыли тебя это, но Отец мой небесный. Братья и сестры, кровь и плоть вам не может открыть личность Иисуса. Вы слушаете меня? Кровь и плоть не может открыть личность Иисуса Христа. Очень многие люди сегодня стараются знать Бога через свой интеллект, через свои учебы, через свои эрудиции. Но поймите, Библия говорит, что плоть и кровь не открывают Иисуса. Только Отец Небесный может его открыть. Может быть, ты приходишь сюда ради человека, может быть, ради пастора, ты ходишь в церковь. Hello? Если ты ходишь сюда ради меня, однажды ты получишь разочарование. Я тебе гарантирую. Однажды я танцую так, как тебе не нравится. Или однажды я закричу так, таким образом, что тебя раздражает. Я сделаю что-то, которое тебе не будет понятно твоему уму. И ты скажешь, о, я Божья его не люблю. Зачем вообще ты из-за него приходил в церковь? Ты должен искать Бога, ты должен приходить в церковь для того, чтобы Бог, потому что написано, Отец мой небесный открыл тебе это. Для того, чтобы Отец небесный мог тебе открыть что-то. Каждый раз, когда ты приходишь в церковь, до того, как уйти из дома, скажи Богу, Господь, я иду в церковь сегодня, я жду от тебя откровения. Я жду от тебя чуда. Я жду от тебя, прикосновения. Я жду какой-то конкретный, что-то от тебя. Дай мне что-то, Господь. Я жду что-то от пастора. Я что-то получу от пастора. Алло, слышат меня. Каждый раз, когда ты ходишь к Богу в церковь, поговори с Богом. Он тогда тебе даст. Амин. Церковь есть место откровения. И здесь не пастор хозяин, не группа прославления хозяин. Если ты приходишь только, чтобы танцевать и посмотреть на хор, это значит, ты не удовлетворен, ты двойку получил. Потому что ради прославления мы не ходим в церковь. Мы прославление там, чтобы прославлять Господа. А ты что ты думал? Ты думал, что это концерт? Я готов тебя огорчать сразу. Это не концерт, дорогой. Не говорю, это не концерт. Это не концерт. Это Бога мы прославляем. Вот таким образом. А как же? Ты хочешь, чтобы мы таким образом прославлять Бога? Нет, мы прославляем Бога радостно, живо, активно, чтобы Он знал, что мы это делаем от всего сердца. Ты ходишь в церковь, чтобы получить откровение от Бога Отца. Не положись на своего друга. Не положись на товарища, чтобы тебе открыть Иисуса. Не положись на мужа. Не положись на друга. А ты сам ищи Бога. Не ходи в церковь ради жену. Не ходи в церковь ради друзей. Ходи в церковь ради того, чтобы ты самому мог познать Бога. Чтобы Бог сам мог тебе открыть личность Иисуса Христа. Церковь есть место откровения. Слушайте меня внимательно. Я что-то скажу сейчас, и это правда. Причина, почему Бог приводит сюда негров, чтобы проповедовать Евангелие, не только на Украине, везде, И почему Бог приводит сюда американцев, утром у нас были англичане. Это не потому, что украинцы не могут. Но послушайте, когда церковь перестает быть место откровения Иисуса Христа, когда церковь больше не открывает официальная церковь, уже теряет свою способность через учение, через проповеди открыть личность Иисуса людям, Бог поднимет настоящую церковь. Когда признание церкви
теряют свои места, свое положение, свои полезность людям. Когда они больше не открывают Иисуса, Бог не говорит, у меня нечего делать, что мне поделать с Украиной, там церковь уже превратилась в музей. Если церковь перестает раскрывать Иисуса и давать откровение об Иисусе, эта церковь перестает быть церковью. Она превращается в музей. Музей. Поняли? Музей. Люди просто пойдут туда, чтобы посмотреть красоту. Какая красота здесь. Видите? Чтобы своими глазами, физическими этими, кровь и плоть получить красоту и успокоение через физически. А Библия говорит, что кровь и плоть ничего не может дать. Потому что кровь и плоть не может наследить Царство Небесное. Аминь. Вот, когда церковь перестает быть полезной в том, чтобы через учение, через проповеди открывать людям Бога, эта церковь, Бог перестает считаться с такой церковью. И Он сделает все возможное, дорогие, чтобы возродить настоящую церковь. Если ему нужно самое углубленное место земли, понять человека, чтобы понять настоящую церковь, он привезет откуда угодно. Только чтобы настоящая церковь, лицо Иисуса была, где люди могли прийти и получить настоящее откровение об Иисусе Христе. Не слышите меня? Поэтому вы, дорогие товарищи, которые говорят, американцы налетели на нашу страну, негров послали. Ну, послушайте, ни американцы, ни капиталисты послали нас. Это Бог хочет вернуть нас в истинную церковь, где люди могут получить откровение об Иисусе Христе. Иисус переживает об этом, что люди приходят в церковь, ставят свечки, смотрят изображения и уходят таким же образом, не зная личность Иисуса. Иисус переживает об этом, Бог переживает об этом, и Бог принимает решение что-то сделать об этом. И что Бог делает об этом, Бог поднимает настоящие церкви. Где будет видно силу Божию, где будет видно демонстрирована власть Бога, чудеса и знамения, исцеление больных, спасение людей, освобождение людей в мире, в семье, освобождение наркоманов, алкоголиков, где чудеса и знамения будут происходить каждый день. Это то, что Бог хочет для настоящей церкви. Где Иисус Христос будет открываться людям, как живого, действенного Бога. Иисус в любой стране. Это не важно, Украина, Америка, Африка. Бог, если люди начнут терять истинное лицо Бог, церкви, Бог не хочет, чтобы это было так. И Бог начинает поставить людей из иностранных держав, из других стран, чтобы создать опять настоящую церковь. Вы слушаете меня? Церковь, прежде всего, это место откровения Иисуса Христа. Почему Иисус не сказал, видите, там Он сказал, не кровь и плоть открыли тебе это, на тест мой небесный. Открыл что? Что Иисус Христос, Сын Бога Живого, что Иисус Христос, что Иисус есть Христос, что Иисус есть Мессия, Иисус есть Спаситель. Почему именно об Иисусе церковь? Почему церковь открывает именно Иисуса? Почему Иисус не открывает, почему церковь не место откровения просто Бога, просто Духа Святого? Почему именно Иисуса церковь открывает? Потому что если ты будешь знать Иисуса, ты будешь знать Бога Отца тоже. Потому что Иисус, Он есть полное изображение Бога Отца. Он есть Бог воплощенный во плоти. Аминь. Давайте посмотрим Евангелие от Иоанна 1:18. Евангелие от Иоанна 1:18. 1:18. Бога не видел никто никогда. Правильно? Бога никто не видел никогда. Единородный Сын, сущий в недре Отчим, единородный Сын, это кто? Иисус,
сущий в недре Отца. 1 глава 18 стих. Он явил кого? Бога. Единородный Сын Бога. Это кто? Библия говорит, что Иисус явил Бога. Что это значит? Когда Иисус пришел на землю, Он пришел не чтобы явить себя. Вы слушаете меня? Иисус пришел сюда не чтобы явить себя. Иисус пришел на землю, чтобы явить кого? Бога Отца. И поэтому, когда ты видишь Иисуса, ты видишь практически Бога. На самом деле. Он пришел, чтобы явил все то, что Иисус делал. Это физическая демонстрация Бога Отца. Это демонстрация действий, характер, но жизнь Бога Отца во плоти. Поэтому если церковь есть место откровения Иисуса, это значит автоматически, это есть место откровения кого? Бога. Но почему через Иисуса? Почему именно откровение Иисуса? Потому что Иисус, Бога Отца, никто не видел никогда. Но Иисус все уже видели. Так? Поэтому если мы будем знать Иисуса, как Он есть в Библии, как Он есть в настоящее время, мы будем знать Отца. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна тоже. 7 глава, 16-18 стихи. Евангелие от Иоанна, 7, 16, 18. Послушаем, что Иисус говорит о себе. Иисус, отвечая им, сказал: «Мое учение не мое, но пославшего меня. Мое учение не мое». Братья и сестры, если Иисус пришел сюда на землю, чтобы явить Бога Отца, это значит, Он не имеет права говорить о себе. Поэтому все его учение, все, о чем Он говорит только о пославшем Его, только о Боге Отца. Его учение, это было учение Бога Отца. Он не говорил о себе. Слушайте сюда, мы с вами тоже призваны, как церковь, чтобы явить кого? Иисуса. Значит, учение Иисуса Христа есть наше учение. Мы не можем ничего говорить от себя. Его учение, потому что посланный должен нести слово пославшего. Он не имеет права говорить о себе. Вот почему в нашей церкви большинство времени мы уделяем проповеди. Потому что когда ты будешь проповедовать, Иисус появляется. Когда ты будешь проповедовать, люди будут познавать Иисуса через проповеди, через учение. Когда ты будешь проповедовать, Иисус являет себя как исцелителя, как освободителя и как чудодейственник. Поэтому Иисус то же самое делал. И Он говорил: мое учение, это учение не мое, но пославшего меня. 17 стих. Кто хочет творить волю Его, слушайте, кто хочет творить волю Отца, тот узнает об этом учении. От Бога ли оно, или я сам от себя говорю. Кто хочет знать волю Отца, то будет знать учение Иисуса Христа. Алло? Если вы ходите в церковь, где не учат об Иисусе, где не проповедуют учение Иисуса Христа, как таково, что это не? Даже если чудеса там происходит, поэтому экстрасенсы не от Бога. Они говорят: я экстрасенс от Бога. Народный исцелитель от Бога. Это ложь. Если они от Бога, на самом деле, Библия говорит, что они будут знать это учение. Они будут говорить не о себе, что я экстрасенс, а ложь. Они будут говорить о нем. Это Он исцеляет. Это Он. Это Его учение мы должны говорить. А Его учение мы должны говорить. Говорящий, 18 стих, говорящий сам от себя ищет славы себе. Кто говорит о себе, он ищет славы себе. А кто ищет славы пославшему ему, тот истинен и нет неправды в нем. Видите, почему мы проповедуем только об Иисусе здесь? Потому что мы ищем не себе, мы ищем Иисусу, пославшего нас. Потому что только когда мы будем говорить об Иисусе, Иисус будет явить себе как Спасителя. Он будет спасать людей. Когда мы будем говорить об Иисусе, Он будет явить себе как Исцелителя, как Крестителя Духа Святого и так далее. Аминь.
Когда мы говорим о нем, он являет себя полностью. Однажды, на прошлой неделе, мне звонила одна женщина домой. Я не знаю, откуда у нее мой телефон домашний. Она звонила, она сказала, я юрист, я работаю в Октябрьском или Жотновом администрации. И я юрист там. Вы знаете, что дела готовится против вас? Я говорю, я не знаю, а что? Она говорит, поэтому я вам звоню, чтобы решить это дело. Мне надо с вами срочно встретиться. А я говорю, что там? Она говорит, я узнала, что готовится дело против вашей церкви. Вас хотят поставить под Белым братством, чтобы прикрыть вас. Она говорит, вы слышали, что случилось с Белым братством? Я говорю, я слышал. Я говорю, что вы, причем вы тут? Она говорит, я юрист, мне просто жалко вам. Она говорит, поэтому я хочу вам помочь. Я сказал, хорошо, я посмотрю, смогу встретиться, смогу. Нет. Я, не встретился с ней. Я говорю, если Бог способен нас защитить, если это Бог свою церковь, пускай Он сам защищает нас. Аминь. Но я говорю, почему вы хотите меня защищать? Мы же не знакомы. Вы знаете, что она сказала? Она сказала, интересно. Да, интересно. Она говорит, ну, я вас смотрел по телевизору, и я слышал много о вашей церкви. Я знаю, что вы экстрасенс хороший. Вы знаете? Она говорит, я знаю, что вы экстрасенс хороший. Жалко потерять такого специалиста. Экстрасенс хороший. Потому что люди исцеляются. Она думает, что только экстрасенсы могут исцелять. А где Бог сам, который создал человека? Представляете? Вы экстрасенс хороший. Я даже уху не могу исцелить. Муха, которая летает такой. Я не могу. Муха. Муху не могу исцелить. Не могу исцелить даже муху. Тем более корова. Тем более человека вообще. Не могу. Я простой человек, как и вы. Но потому что мы здесь проповедуем Иисуса. Иисус являет себе. И исцеляет людей. Когда мы проповедуем об Иисусе, Он являет себе. Он освобождает наркоманов, алкоголиков. Когда мы проповедуем об Иисусе, люди слышат об Иисусе. Иисус приходит к ним, очищает их кровь, исцеляет их от болезней и делает чудеса и знамения. Потому что Иисус говорит, что кто об этом учении хочет знать, то говорит не о себе, а о нем, о пославшем его. Аминь. Когда мы говорим о нем, Иисус открывает себе. Вот что есть церковь. Церковь должна быть подобное место чего? Откровений Иисуса Христа. Потому что когда ты открываешь Иисуса, Иисус автоматически открывает Бога Отца. И вы поняли, что плоть и кровь не могут открыть нам Иисуса. Не кровь и кровь открыл тебя это, но Отец мой Небесный. Так что, когда мы приходим в церковь, мы приходим к пастору. Нет, не глупое представление тоже. Мы приходим к Богу, а Он дает нам откровение. Аминь. Вот первое, что есть церковь. Второе, что есть церковь. Давайте посмотрим тоже от Иоанна 13:12. 13:12. 13 глава, 12 стих. Истинно, истинно говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, он сотворит. И больше этих сотворит, потому что я к Отцу моему иду. Послушайте, что Иисус говорит. Верующий в меня, дела, которые я творил, или творю, он сотворит тоже. Кто здесь верующий в Иисуса? Поднимите свои руки. Держите ваши руки вверх так. Держите ваши руки так. Что я верую в Иисуса. Вы верующие в Иисуса, так? Но посмотрите, что Иисус говорит. Он говорит, дела, которые я делал, вы сотворите тоже. Опустите ваши руки. Второе значение церковь. Пишите себе. Второе значение, предназначение церковь. Второе предназначение церкви это для того, чтобы
церковь для того, чтобы явить Иисуса. Так как Иисус пришел и явил Отца, поэтому Бог создал церковь, чтобы церковь могла явить кого? Иисуса. Поэтому Иисус сказал, дела, которые я делал, сотворите тоже. Что за дела, которые Иисус делал? Во-первых, Иисус любил людей. Он любил всех людей. Бог создал церковь, слушайте внимательно сейчас, судите сюда. Бог создал церковь для того, чтобы церковь могла быть его изображением здесь на земле. Иисус пришел сюда на землю, чтобы любить мир и спасти мир, но сейчас он ушел. Но когда он знал, что он уйдет, он поставил здесь церковь, чтобы церковь могла быть его глаза, чтобы церковь могла быть его ноги, чтобы церковь могла быть его руки. Что это значит? Дела, которые я делал, которые я сотворил, вы сотворите тоже. Что это обозначает? Ты есть церковь, ты в церкви. Это значит, Бог оставил здесь церковь, чтобы явить Иисуса, чтобы видеть глазами Иисуса. Братья, слушайте сюда. Мы есть глаза Иисуса. Бог поставил церковь здесь. Церковь, предназначение церкви, это чтобы видеть глазами Иисуса нужды людей. Когда люди нуждаются, когда люди живут в беззаконии, в грехах, Бог хочет, чтобы мы не своими глазами видели, а чтобы мы поняли, что Иисус живет в нас, и чтобы мы видели глазами Иисуса на проблемы. И когда мы видим эти люди, мы идем туда, чтобы оказать им помощь, чтобы любить их, чтобы избавить их, чтобы освободить их. Бог хочет, чтобы церковь стала рукой Иисуса. Что это значит? Чтобы мы обнимали людей любовью Иисуса. Чтобы мы ласкали людей любовью Иисуса. Чтобы мы имели сердце Иисуса. Чтобы мы имели сострадание Иисуса. Чтобы мы имели ноги Иисуса. Чтобы мы могли пойти в больницы. Чтобы мы могли молиться за людей. Чтобы мы могли пойти по детским домам, по тюрьмам, по местам лишения свободы, по домам постарелых. Ноги Иисуса. Донести до них благую весть. И говорит, что Иисус любит вас. Есть выход для вас. Есть ответ в этом мире. Есть альтернатив в этом мире. Ноги Иисуса. Мы идем и совершаем дела Иисуса. Дела, которые я делал. Вы делаете тоже. Что это обозначает? Чтобы мы имели руки Иисуса, которые будут касаться людей. Который будет утешать людей. Который будет ласкать людей. Который стирает слезы с глаз людей. Руки Иисуса. О, дорогой, как ты живешь для Иисуса? Ты есть церковь сегодня. Ты есть представитель церкви сегодня. Что ты делаешь? Чтобы быть ногой Иисуса. Чтобы быть рукой Иисуса. Чтобы быть глазами Иисуса. О, братья. Чтобы быть ртом, языком Иисуса. Чтобы говорить лаские слова людям. На работе у себя. Дома у себя. Соседям. Родственникам. Чтобы говорить им утешительные слова. Чтобы поднимать их из грязи земли. Чтобы поднимать их из упавшего состояния. Чтобы говорить кому-то хорошие слова. Вот что делал Иисус, когда он был здесь на земле. Библия говорит нам, Деяния апостолов, 10 глава, 38 стих, что Иисус Христос был помазан Духом Святым. И он ходил по всему месту, по Галилее и по всем городам его. И он ходил, исцеляя больных и исцеляя всех обладаемых дьяволом. Потому что Бог был с ним. Это то, что занимался Иисус. Он ходил везде. Он ходил повсюду. Ища людей, где люди нуждаются, и он протянул к ним руку. Он молился за них. Он поднимал их. Он утешал их. Мы, церковь, должна быть рукой Иисуса. Глазами Иисуса, чтобы видеть нужды. Ногой Иисуса, чтобы ходить к ним. Чтобы дать им знать, что есть жизнь другая. Чтобы дать им знать, что есть альтернатив. Что есть жизнь, что стоит жить. Потому что он жив, мы будем жить тоже. Стоит жить. Ибо он исцеляет больных. Стоит жить, дорогой. И мы призваны, чтобы идти сказать людям это. Потому что люди не знают об этом. Мир это не знает. Но Бог создал церковь, чтобы
мы могли донести это до миру. Поэтому мы существуем как церковь. Что ты делаешь как церковь? Ты являешься ли ты рукой Иисуса? Являешься ли ты ногой Иисуса? Куда ты ходишь? Кому ты рассказываешь? Что ты говоришь людям? Мы представители Иисуса. Мы есть церковь Бога живого. Вот для чего поставлена церковь. Вы слушаете меня? По-первых, церковь есть что? Место откровения. Это значит через проповеди. Иисус то же самое делал. Он ходил, проповедовал, учил от Бога Отца. Потому что Бог его послал. И через проповеди и учение он явил Бога Отца. Поэтому Бог поставил церковь, чтобы мы тоже проповедовали, учили людям, говорили людям об Иисусе, чтобы через проповеди и учение мы явили Иисуса. И когда мы являем людям Иисуса, они получают откровение об Иисусе. И когда люди получают откровение об Иисусе, они получают, значит, спасение. И если больше людей будут получать спасение и откровение об Иисусе, наш мир будет другой, наш город будет другой, наша страна будет другая. Аллилуйя. Больше людей хорошие появятся, больше людей появятся, которые будут иметь сострадание к людям. Больше людей появятся, которые будут иметь сердце Иисуса, которые будут иметь руки Иисуса, чтобы обнять людей, которые будут передавать теплоту Иисуса Христа. Как вы попали в церковь? Как вы пришли к Богу? Бог через кого-то проповедовал вам. Это человек, который проповедовал вам, он служил как церковь вам. Вы знаете, церковь это не просто здание. Это не просто потому, что мы здесь собираемся, поэтому мы есть церковь слова веры, потому что мы в здании Дома культуры Королева. Нет, это всего лишь здание Королева. Но мы есть церковь по другой причине. Что такое церковь по-настоящему? Именно не здание, но что? Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам, 6 глава, быстренько. 1 Коринфянам 6, 19-20 стихи. 1 Коринфянам 6, 19-20 стихи. Не знаете ли, что тела ваши суд храм живого у вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога и вы не свои. Слушайте, Библия говорит, что не знаете ли вы, что суд тела ваши храм Бога живого. Что такое храм Бога живого? Что? Тела наши. Написано. И 20 стих. Ибо вы куплены дорогой ценою, поэтому прославляйте Бога и в ваших телах ваши, и в душах ваши, которые суд Божия. Значит, тела наши, они Божьи, правда? Тела наши Бог называет как? Храм. Кто мне назовет какой-нибудь храм в Киеве? Есть храм в городе? Есть? Назовите какой-то. Какой? Софийский? Владимирский? Есть, правильно. Я не знаю, если есть Софийский или нет. Но я знаю, что Владимирский есть. Амин. Амин. Вы слышите, да? Храм, какой вы знаете в городе? Собор Владимирский. Вот, послушайте. Мы, красота, правда? Потому что церковь уже превратили храм в эту красоту музей. Бог называет храмом не здание, а кого? Тело наше суд храм Бога. Алло? Храм это ты и я. Каждый верующий, кто уже принял Иисуса, Иисус живет в нем, он есть храм, не здание, есть храм. Вы слушайте, вот по Библии. А что такое церковь? Церковь очень просто тоже. Это когда все храмы собираются вместе. Когда все верующие собираются вместе, мы становимся церковь. Вы поняли? Когда один, это что? Храм. А когда все мы собираемся вместе, мы как? Вы поняли? Не так, как что один храм построен так, угольный, не треугольный, купол, без купол. Не это решает. Иисус говорит, что храм это верующий, в котором живет Дух Святой. А церковь это что? Это храм.
А церковь это когда много храмов собирается. Вы поняли, да? Вот, поэтому, братья и сестры, когда Иисус говорит, что когда мы говорим, церковь это место откровения, что мы имеем в виду? Это значит, что ты есть церковь. Ты есть храм, ты есть церковь. Это значит, ты должен открывать Иисуса, не просто наша церковь, слово веры. Бог создал церковь свою для чего, во-первых? Для откровения Иисуса Христа. Кто должен открывать Иисуса? Ты и я. Потому что мы есть храм Его. Иисус живет в тебе. Когда ты говоришь людям, ты говоришь, и люди видят Иисуса в тебе. Когда ты ходишь, ты говоришь, люди знают, что да, Иисус живет в этом человеке. Потому что ты должен быть ногой Иисуса, ты должен быть рукой Иисуса, ты должен быть его языком и его глаза. Вы поняли, да? Мы есть глаза Иисуса. Теперь слушайте сюда. Как люди могут знать, кто такой Иисус? Если Иисус задает такой вопрос, за кого меня посчитают? Иисус уже создал ответ, церковь, чтобы дать людям ответ на этот вопрос. Мы с вами должны явить Иисуса. Как? Через наши слова, через наши поступки. Два способа. Церковь была создана, чтобы уничтожить невежество. Бог тебя привел в церковь, потому что Он хочет уничтожить невежество об Иисусе, там, где ты живешь. Чтобы ты кому-то мог показать Иисуса. Давайте откроем Деяния апостолов. Я постараюсь закончить сейчас последнее место Писания. Деяния апостолов, 4 глава. Деяния апостолов 4, 10 стиха по 20 стих. Кто может мне считать? Пожалуйста, подойдите сюда, прочтите мне. Деяния апостолов, 4 глава, 10 стиха по 20. То да будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен Он пред вами здрав. Он есть камень, пренебреженный вами зиждущими, но сделавшийся главой угла, и нет ни в ком ином спасения. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. Видя смелость Петра и Иоанна, и приметивши, что они люди не книжные и простые, они удивлялись. Между тем узнавали их, что они были с Иисусом. Видя же исцеленного человека, стоящего с ними, ничего не могли сказать вопреки. И приказавши им выйти вон из Синедриона, рассуждали между собой, говоря: что нам делать с этими людьми? Ибо всем живущим в Иерусалиме известно, что ими сделано явное чудо, и мы не можем отвергнуть всего. Но чтобы более не разгласилось это в народе, с угрозою запретим им, чтобы не говорили об имени сем никому из людей. И призвавши их, приказали им отнюдь не говорить и не учить об имени Иисуса. Но Петр и Иоанн сказали им в ответ: судите, справедливо ли пред Богом, слушать вас более, нежели Бога. Мы не можем не говорить того, что видели и слышали. Они же, пригрозивши, отпустили их, и не находя возможности наказать их по причине народа, потому что все прославляли Бога за происшедшее. Аллилуйя. То, что мы читали с вами только что, это видишка, место из Писания из Деяния апостолов о первой церкви Иисуса Христа, о Иерусалимской церкви. Какая была первая церковь? Настоящая церковь, образец первой церкви. Какая должна быть сегодня церковь? Давайте посмотрим 10 стиха, который мы читали. 10 по 12 стихи мы видим одно, что в первой церкви люди проповедовали кого? Иисуса. Они открывали через проповеди Иисуса. Вот что должна быть церковь. И когда люди проповедуют Иисуса, вы знаете, что происходит? Иисус выходит. Иисус проявляется. И тут же, в этом 10 стихе, последней фразе, мы видим, что поставлен перед ними человек больше 40 лет здоровый, который хромой был. Он стал здоровым. Почему? Откуда? Потому что люди проповедовали Иисуса. Всякий раз, и на месте, где Иисус проповедуется, сила Божья выходит наружу. Сила Божья проявляется.
на исцеление, на освобождение и на укрепление и спасение людей. Аминь. Поэтому, если вы не знаете настоящего Иисуса, настоящего Бога, может быть, потому что вы не ходили в правильную церковь. Вы ходите в церковь, где проповедуется Иисус, где проповедует об Иисусе. Вы увидите, что его сила тоже будет видна. Вы не можете скрыть от Иисуса, тогда все экстрасенсы и все бабки и все народные исцелители потеряют работу. Потому что Бог будет исцелить своего народа бесплатно. Вы слушаете меня? Второе, то, что мы видим, это то, что Бог исцелял людей. Третье, то, что мы видим в первой церкви, 13 стих. Мы видим, что ученики и верующие христиане первой церкви были, но в них была видна Иисуса Христа. Вы слушаете меня? Посмотрите 13 стих. Написано, что видя смелость Петра и Иоанна и приметившие, что они люди не книжные, и простые, они удивлялись, между тем узнавали их, что они были с Иисусом. Слушайте сюда. В первых христианах люди, миру и неверующие, они видели в них Иисуса Христа. Братья, смотри сюда, сестры. На твоей работе видят ли люди тебя Иисуса? Потому что в первой церкви люди действительно жили так не для себя только. Они были действительно руки Иисуса. Они были глаза Иисуса, ноги Иисуса, сердце Иисуса имели. И когда люди их видели, сказали, что эти люди действительно были с Иисусом. Видели Иисуса в людях. Вот что значит церковь. Братья и сестры, ты призван быть в церкви, потому что Бог хочет, чтобы тебе был виден Иисуса. Каким образом? Когда ты начинаешь творить дела, которые творил Иисус, люди начинают понимать, что ты был с Иисусом, что Иисус живет в тебе. Когда ты начинаешь проповедовать людям, учить об Иисусе, Иисус проявляется, и люди увидят Иисуса в тебе. Когда ты начинаешь поднимать людей, не спорить на работе, не ругаться с соседом или соседами, не драться с мужем или с женой, а действительно явить жизнь Иисуса, характер Иисуса, поступки Иисуса, тогда люди увидят, что действительно вот христианин пришел. Вот почему Бог поставил церковь. Посмотри на себе и честно смотри. Во мне видят ли людей Иисуса? Являюсь ли я своей жизнью Иисуса людям? Как это они могли смотреть на учеников и сказали, действительно, они были с Иисусом. Они никогда их не видели, но видели Иисуса в них. Подними свои руки и говорю, Господь, я хочу, чтобы люди видели Иисуса в меня. Через мои слова, через мои поступки, яви Иисуса через меня. Чтобы я стал ногой Иисуса. Чтобы я стал глазами Иисуса. Чтобы я стал рукой Иисуса. Чтобы я имел сердце Иисуса. И говорил слова Иисуса. Чтобы Иисус был явлен через меня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Вот что такое церковь. Что такое христиане, а не храмы Бога живого, которые являют Иисуса Христа. Вы слышите? Насколько мы являем Иисуса сегодня? Они видели их, это третий признак, видели, что действительно эти люди были с Иисусом. 15 стих, следующий признак, четвертый признак, характеристика первой церкви. Вы знаете что? Они прославляли Иисуса первое, они проповедовали Иисуса, явили Иисуса. Второе, они делали чудеса и знамения. Третье, их люди в них видели Иисуса. Вы знаете, следующая характеристика? Гонение на церковь. Гонение на церковь есть следующая вещь, что мы видим в церкви. Посмотрите, 15 стиха. И приказавшие им выйти вон из синодрона, рассуждали между собой, говоря, что нам делать с этими людьми?
ибо всем живущим в Иерусалиме известно, что ими сделано явное чудо, и мы не можем отвергнуть этого. Но чтобы более не разгласилось это в народе, с угрозой запретим им, чтобы не говорили об имени этом никому из людей. И призвавшие их, приказали им отнюдь не говорить и не учить об имени Иисуса. Вы слушаете сюда? Как это так? Запретили им говорить об Иисусе или учить об Иисусе? Проповедовать об Иисусе? Что они делали? За что? Неужели они убивали, грабили? Нет! Людей, которые убивают, грабят, изменяют мужей и жены, никто не беспокоится о них. Видите, дискотека работает на здоровье. Коляса там разбивал себе голову, бутылки и так далее. А на здоровье идите. А молитва, где все хорошо, не надо. Нам это мешает. Что это такое? Это подтверждает слова Иисуса. Потому что Иисус говорит, что всякий, кто хочет вести, кто хочет жить благочестивую жизнь во Христе Иисусе, кто хочет жить неразвратную жизнь, а благочестивую жизнь во Христе Иисусе будет гоним. Все, кто хотят жить благочестивую жизнь, будут гонимы. Ты не пьешь? Почему ты не пьешь? Ты что, святой Шемсе? Почему ты не пьешь? Ты не любишь меня? За компанию попей. Все начнут говорить ерунду о тебе. Что ты уже плохой, потому что ты не хочешь пить с ним. Почему? Потому что ты живешь, Библия говорит, если кто хочет жить благочестивую жизнь, будут гонимы. И Библия говорит, радуйтесь, когда вас будут гнать. Радуйтесь, когда вас будут ругать. Злословить вас, радуйтесь, ибо ваша награда велика на небесах. Дорогой, поймите, за грех, благодари Бога, что за грех тебя не гонят. Но когда тебя начинают гонить за Иисуса, надо радоваться. Потому что это нормальная штука, это нормальное явление. Вы слышите меня? Скажи твоему соседу, гонение христиан – это нормальное явление. Так должно быть церковь. Если церковь действует, если церковь двигается, если церковь сильна, проповедует Иисуса, являет Иисуса, если церковь делает чудеса и знамения, если Иисус на самом деле там, будут гонения. Аминь. Это признак, что церковь делает свою работу. Это признак, что это есть настоящая церковь. Да? Вы знаете, что? Но. Все хорошо, что хорошо закончится. То, что хорошо кончится. Или как это? Кончается. Слушайте сюда. Слушайте. Все, кто гонит церковь, в конце концов, рано или поздно, они потом присоединяются к церкви. Хотят, не хотят. Поэтому все, кто гонят нас сейчас, это возможно для того, чтобы они могли присоединиться к нам. Потому что их глаза откроют. Потому что мы продолжаем раскрывать Иисуса. Когда мы будем раскрывать Иисуса, они поймут однажды, что мы делаем? Не сказал. Не сказал. То мы же это самое. Что наоборот, нам надо каяться. Аминь. Поймите. Помните, их здесь гнали. Закрывали церковь, они хотят закрывать церковь. Но кто знает, что Иисус строит свою церковь, и врата ада не одолеют против нее. Им не удалось закрыть эту церковь. А что случилось? Церковь больше распространилась. Больше выросла. И больше увеличивалась. То же самое в нашей церкви. Сейчас мы открыли церковь на Троещине. Мы открыли церковь на Харьковский массив. Мы открыли церковь, Цыганскую церковь. Мы молились за пастора утром. Сегодня мы открыли церковь в Дарнице и в Днепровском районе. Да? Аминь. И со следующего воскресенья будет служение в 10 часов в Доме культуры Ленинград. Аминь. В кинотеатре Ленинград. 10 часов. И в среду будет
19 часов в Ленинграде. Церковь растет. Больше и больше церкви становится. Потому что здесь римская сила, римская власть, римская империя, которая гнала церковь и закрывала церковь. Знаете, что потом случилось? Вся римская империя покаялась. Да, вся империя покаялась, и они все приняли этого же Иисуса, о котором запретили их только что не говорить. Поэтому, если эти люди не придут, их предки придут, хотят, не хотят. И потомки придут, вернее. Аминь. Их дети придут к Иисусу, и они будут умолять грехи своих предков, дедушки. Аминь. Потому что истина, ты не можешь убить истину. Ты убиваешь истину 100 раз, он поднимается 100 раз. Поэтому, если у тебя есть гонение, и то, что происходит в нашей церкви, наоборот, радуйтесь. Это наоборот к лучшему. Аминь. Мы даем им возможность прийти к Богу. Потому что в настоящей церкви так должно быть. 20 стих. Что ученики сказали? Мы не можем, потому что им запретили говорить, они сказали, мы не можем не говорить того, что видели и слышали. Мы не можем не говорить. Они запретили им больше не проповедовать об Иисусе. Говорят, делайте, что вы хотите. Но запретить нам проповедовать об Иисусе не можем. Вы не можете. Потому что мы не можем не говорить о том, что мы слышали. Мы не можем не говорить о том, что мы видели. Бог меня исцелил. Что, мне лгать, что Бог меня не исцелил? У вас это не получится. Бог мне говорил, открывая слово, что мне лгать, что Бог не говорит. Нет, это у вас не получится.